Добрый день, уважаемые коллеги. Тема нашей пресс-конференции «Коррупционная деятельность Тамаковского БТИ. Подделка документов и семейная порука». В пресс-конференции принимают участие председатель Антикоррупционного правозащитного совета Александр Николаевич Нисарь и заместитель председателя Антикоррупционного правозащитного совета подполковник милиции Запаса Ярослав Ростиславович Мильник. Александр Николаевич, с вас начнем. Да, добрый день. Сегодня хотим поднять вопрос по деятельности Маковского БТИ. Данное БТИ это коммунальное предприятие областной рады нашей Днепропетровской чем интересна данная ситуация, но ну, хотелось бы, как пример, раскрыть немножко как бы, да, нарушение действующего законодательства не только в городе Днепропетровске, а и в районных центрах, скажем так, чтобы немножко было понятно, как вообще живут районные центры. То есть данная ситуация не только в районном центре, не в одном районном центре, а во всех районных центрах. Да. Итак, Тамаковская БТИ. Директор Тамаковского БТИ ⁇ некая гражданка Сушко, которая в одном лице является депутатом поселкового совета. Расскажу изначально по схеме, как что и чего делалось, ну как бы поступово. Здание, где располагается Тамаковская БТИ, раньше принадлежало поселковому совету. По заниженной цене было выкуплено. Мужем гражданки Сушко, которая является начальником быты, мужем у сельского совета по заниженной цене. Муж, работая у Сушко в БТИ регистратором, сам за собой зарегистрировал право собственности, ну что есть уже нарушение действующего законодательства. И потом, опять же, работая в этом же БТИ, сдал, провел оценку уже завышенную и по завышенной оценке сдал в аренду своей же жене, то есть БТИ, данное здание, под размещение офиса БТИ. Это первый момент. Второй момент. Муж начальницы БТИ, работал, работая регистратором, являлся директором фирмы, директором фирмы «Юхпрофэксперт» офис фирмы располагался там же, где и офис быты, и данная фирма оказывала услуги те же самые, которые должно было оказывать и БТИ. То есть, к примеру, человек приходит в БТИ, делает заказ каких-то определенных документов, ну, чтобы ускорить этот заказ, его направляли в соседний кабинет, скажем так, в том же здании, где располагалась данная фирма. Ну, схема, в принципе, как бы понятная, да, по сути. Дальше мы провели, нам информация зашла, как бы по этим всем нарушениям, но мы решили комплексно проверить э, все моменты, скажем так. То есть подняли вопрос по отводу земли под данным зданием. Э, обо всем, о чем я говорю, есть в принципе подтверждающие документы после пресс-конференции, кому нужно будет предоставлю. Подняли вопрос отвода земли под данным зданием. Отвод земельной делянки был с грубыми нарушениями. Нарушение, в принципе, со стороны председателя Тамаковского поселкового совета Марченко Владимир Викторович. То есть еще раз вернусь, Сушко Анна Викторовна, которая начальник БТИ, она является депутатом одновременно того же Тамаковского сельского совета. В чем проблема данной ситуации? Как бы теперь немножко перейдем по поводу кумовства и всего остального. Данные вопросы мы поднимали, заявления направляли соответствующие в областную прокуратуру. Областная прокуратура почему-то лично себе данное дело не забрала, криминальное проваджение. Ну, курирует, старалась курировать или делала вид, что курирует. Крым которое открыто в отношении вернее, по факту, по факту подделки документов неоднократного в Тамаковском райотделе. Ну, как бы одна из причин, можно было бы предположить, что одна из причин, почему данная схема продолжает работать и правонарушители не привлечены к ответственности согласно действующему законодательству, одна из причин. Председателем Тамаковского районного совета является некая Скрипченко Наталья Николаевна, которая в одном лице есть кума начальника коммунального предприемства Тамаковской БТИ Сушко Анны Викторовны. У председателя Тамаковского районного совета Скрипченко муж работает председателем Тамаковского районного суда. Далее идем. Председатель Тамаковского поселкового совета Марченко Владимир Викторович, который по заниженной цене фактически продал здание и который с нарушениями отводил земельную делянку под зданием. Да? И в принципе в поселковом совете, в данном же поселковом совете Сушко является депутатом. То есть у Марченко Владимира Викторовича, сын родной, начальник Тамаковского райотдела милиции. Ну вот как-то так. На данном этапе ну, как бы рассматриваются наши заявления неоднократные в областной прокуратуре, но областная прокуратура рассматривает наше заявление и в рамках уголовного производства по статье 358 части 4, которая ведется в Тамаковском райотделе. Ну вот, как-то так. Ярослав Вячеславович, вам слово. Ну, я комментировать, в общем-то, все Александр Николаевич сказал. Вся схема, она сжатая, понятная, эта схема, круговая порука. В принципе, в чем беда сейчас? Много говорится, иллюстрации, говорится о том, что борьба с коррупцией идет, огромные деньги выделяются на разные государственные, будут выделяться на государственные комитеты по борьбе бюро расследований, там что только не придумывают у нас в Киеве. Но на местах все остается по-прежнему, никакой борьбы не ведется, а чиновники, беда вообще, наверное, наша всей Украины, что, чиновники, они воруют, ну, как говорят по-украински, как перед смертью. То есть никакого одни лозунги, ничего не происходит. Круг, порочный круг замыкается. Вот идет вот власти депутаты, администрация на разных уровнях. После этого милиция, прокуратура и суд. Если, если мы, граждане, неравнодушные Украины, а в первую очередь это касается вас, господа журналисты. Вы пятая власть, и очень-очень многое вы можете, вы делаете, и вы можете сделать, и обязаны сделать. Вот эти все вопросы доносить до общества, потому что иначе, иначе сами чиновники, правоохранительные органы, все это утонет, и Украина как государство перестанет существовать. Сейчас ну, даже не так страшен внешний враг, вы сами знаете, как внутренний. Идет раскачка ситуации у нас в стране только благодаря деятельности вот этим вот всем государственных мужей. Потому что победить военно, в общем, тяжело у нас. Государство нельзя, то есть государство... Которая поддерживает народ, то есть можно войти в Украину, можно ее завоевать, но удержать невозможно, если сам народ будет против. То есть рано или поздно захватчик уходит. Но когда внутри страны люди разочаровываются у власти, во власти, тогда эту страну полностью приходит чужой дядя и говорит: А я вам... Наведу порядок, будем так говорить. Но порядок он наведет свой. И поэтому такие вещи, вот с такими вещами, мы должны как-то уже, не надеясь на правоохранительные органы, а надеясь только на нормальных людей, их пресекать и с ними бороться. Вот все, что я хотел, так, может, сумбурное, это я хотел сказать, добавить. Спасибо, коллеги, будут вопросы? В облсовете ничего не говорят, в облсовет, кроме всего прочего, мы тоже обращались и писали заявление по данному факту, Но они не видят нарушений действующего законодательства почему-то. Хотя вместе с заявлениями в облсовет мы приобщали и ответы сельхозинспекции, и ответы с финн-инспекции, ну, как бы факты подтверждены. Ничего не делают. Ничего не делают и никакого ответа. К сведению приняли, проведем проверку данной информации. Ну и все, и тишина. Ну, какие нарушения можете перечислить? Подделка документов, что еще? Это... Подделка документов это по факту открыто досудебное производство. У нас, смотрите, у нас то, что есть подтверждение, это коррупционная составляющая. Во-первых, как бы начиная последовательно... В отношении мужа Сушко, который работая регистратором, сам за собой оформил право собственности. Это уже есть нарушение пункта 309 закона Украины о государственной регистрации прав на недвижимое имущество и их обременений. Далее идет то, что он, работая регистратором в БТИ, являлся... Э директором фирмы частной, которая там же располагалась, это нарушение о совместительстве, как бы. То есть статья 6-7 закона Украины о принципах предотвращения и противодействия коррупции. Плюс ко всему передача в оплатное пользование помещения БТИ. То есть всем известно, это не секрет, что даже да, регистратор БТИ Сушко, который на себя купил здание и сам зарегистрировал, он являлся на тот момент в браке с директором БТИ. То есть фактически половина этого здания автоматически это ей принадлежала. То есть фактически она сама себе сдавала в аренду здание под БТИ. Плюс так же само автомобили, которые на праве собственности принадлежат Сушко мужу, ну и само собой половина этих по половинке этих автомобилей автоматически принадлежат и сушку жене. Вот два автомобиля сдаются в оплатную аренду, опять же, БТИ. То есть сушку муж сдает сушку жене автомобили в оплатную аренду. Ну, как бы абсурд, что можно еще сказать по этому поводу. Кроме всего прочего, есть информация, что в Пятихатском райотделе Милиция, открытое криминальное производство, опять же, в котором фигурирует мадам Сушко. Но это не по нашей инициативе, поэтому это комментировать особо мы не сможем. Ну, так, насколько есть информация, она была трудоустроена в промежутке между тем, когда была начальником быты, сейчас она выполняет обовязки начальника быты, а в промежутке она была трудоустроена специалистом Комзема Пятихатского района. Ну, как бы фиктивная э, рабочая деятельность, скажем так, устроена была, зарплату с бюджета получала, э, но на месте не присутствовала, никакой деятельности не вела. Ну, это так. Это информация неподтвержденная, потому что не, не нами инициировано было данное криминальное производство. А есть какие-то цифры, сколько заработало вот это вот предприятие «Ангел-Профэксперт»? Нету. Запросы давали конфиденциальной информации. Но объемы довольно-таки большие, потому что Тамаковская БТ, это же не только Тамаковку обслуживает, это фактически довольно-таки большой район, там много сел, много поселков, то есть объемы довольно-таки большие. Есть что-то наподобие пострадавших? С Чего вы вообще решили за это делать? Пострадавших много, то есть многие жители жалуются, но реально все боятся. Потому что, ну, вы видите, здесь круговая порока. Кроме всего прочего, даже после того, как жаловались жители близлежащих сел, да и самой Тамаковки, да, по данной ситуации, кроме всего прочего, еще и действующие чиновники, ну, не буду называть кто, потому что, ну, тоже боятся, как бы, данной ситуации. Ну, как бы, мини-царь мини местного масштаба, понимаете? Ну, все боятся. Все боятся, а вот как бы после последних событий, да, когда власть поменялась, скажем так, мягко, э, ну вот немножко люди понадеялись, что все-таки что-то изменилось. Вот нам стала поступать информация, которую мы стали проверять. Все-таки надеясь на то, что действительно чего-то поменялось. Ну, как бы пока сказать, что действительно поменялось, ну, сами видите. Пожалуйста, на что именно, чем именно недовольны как бы Это, да, разборки в начальстве, там в каких руководства. Обычному рядовому гражданину. Чем это? Не, ну самое простейшее. Рядовой гражданин приходит в БТИ. Да? Есть сетка, по которой БТИ должна работать. Расценки, сроки и все остальное. Заказывает, делает заказ обычный гражданин. Ну, к примеру, там, да, обследовать строительство какое-то. Ну, дом, там, сарай, еще чего-то. Заказывают, проплачивают, ждет, должен в течение месяца заказ быть выполнен, как бы в течение месяца он не выполняется. Гражданин приходит, спрашивает, в чем суть вопроса. Ему говорят, нет специалиста, нет возможностей, нет еще чего-то. Это пример. Ну, гражданину как бы сроки поджимают. Хочет продать или хочет узаконить, но ситуации разные бывают. Ну. Прямой вопрос: а как, а как так сделать, чтобы специалист появился? А вот идите в соседний кабинет, там фирма. Приходит в соседний кабинет, ему выставляется счет, дополнительный к счету БТИ официальному. Да, ну то есть удорожание. А кто же будет радоваться-то такой ситуации? Ну, я хочу добавить, что здесь искать потерпевших конкретных не нужно. Потерпевшие, по большому счету, все мы. Ведь это схемы коррупционные. Во-первых, недополучение, то есть, смотрите, нет денег в бюджете. Все идет куда? По карманам вот таких вот людей. Ведь это маленький пример, допустим, Тамаковка. А ведь все идет не по кругу, а по возрастающей. Потом есть Днепропетровский район, наш городской, то есть город. Ведь схемы никто... Все схемы работают, эти схемы работают от малого до большого. И фактически все мы потерпевшие. Сегодня, сегодня, ну, наверное, у каждого есть недвижимость. Вы подойдете к любому чиновнику, ведь эта схема нужна тут. То, -то. Вас сразу пошлет коммунальное предприятие присоску. Хотя функции должно выполнять государство. И деньги, которые вы платите в виде за справку, там, оформление документов, даже тот же оформление за грант, паспорт, от чего-то другого, они идут государству. Правильно? Но когда включаются вот такие вот деятели, вы платите в 5, в 6, в 10 раз дороже. Если бы еще эти деньги шли государству. На этом чиновники и обогащаются. И поэтому сейчас уже самые богатые люди в Украине, это не, ну, будем говорить, не коммерсанты, их единицы. Вот это вот на втором месте идут. И даже, вы знаете, есть чиновники, наверное, которые побогаче, чем наши олигархи не так, ну, примеры вам приводить бывший наш премьер-министр Азаров. Наверное, у него денег не меньше, чем у Ахметова, у Рената, только это все. А он был чиновник. Вы сами все прекрасно понимаете. Здесь потерпевших, и мы ведь не государственная структура. Мы, вот приходит информация, мы ее, в принципе, это касается нас. То есть у нас нет задания, нет ничего, что вот у вас какой-то план неравнодушные люди обращаются, ну и мы, может быть, как неравнодушные люди, все это пытаемся донести или как-то с этим бороться. Еще есть вопросы? Дальше планируем. Дальше планируем. Дальше? А мы не останавливаемся. Молчат в прокуратуре. Вот мы Следующий шаг это вот средства массовой информации, пресса. Вы. Будем бороться вместе. А если нет, ну, помните, боритесь и поборете. А как... по какой причине извините, в отделе ничего не делают? Ну, как вот... Ну, в рай... понимаете, что... Ну, вы же, вы как бы, вы ж слышали, слышали что? да? Как я по поводу кумовства я и всего подобного. Один из высновков это ответ инспекции. Это по отводу земли, в котором четко написано нарушение со стороны сельского поселкового головы председателя, да? который является отец начальника райотдела. То есть на основании данного выставка в отношении, уже даже не по факту, а в отношении данного сельского головы должно открываться криминальное производство. Ну, сын на отца откроет криминальное производство. Это все кладется, то есть, по-новому ПК пока вот, например, можно открыть 100 криминальных проваджин, то есть э, уголовных производств. Но до тех пор оно будет лежать, по, по тем или иным там можно найти, сотрудник милиции недобросовестный может найти, сколько угодно причин для того, чтобы оно лежало, может лежать годами, это криминально проваджено, пока не будет в отношении, то есть по в отношении кого-то. А по факту оно может лежать и лежать. То пришел сотрудник милиции, дома никого нет, то на повестку никто не пришел, то есть вот его вызывают, он не приходит. В общем, ну, не представляется возможным кого-то пригласить, допросить или даже до допроса пока, то есть нет, и лежит под сукном. Там виртуозы из милиции, а иногда просто никто ничего не боится. Хотя, знаете, это уже есть или халатность, преступная халатность, или еще какое-то соучастие, но никто никого не боится, потому что на кто мне что сделает пока на этом этапе. И никто ничего не сделает, контролирует, что прокуратура, суд, круг замкнулся опять. Еще будут вопросы? Спасибо вам за пресс-конференцию. Надеемся, что будет сдвиг в вашем деле.